На фоне чайного рассвета густых волос ночная тень, неподнятого взгляда лень и стона витебского лета. В долине чайным ненастьем любовная мечта кружит, кружит, предчувствуя души почти шекспировские страсти. Мечта стремится выше, выше, в объятия ласточек ловя, а скрипка, маска соловья, находившись, молчит на крыше, молчит и ждет самозабвенно на фоне матовой зари, где солнце даже не горит, а сахарным сердечком тает. На фоне сонного молчания, зеленых звезд, лиловых снов, Париж, шагаловский озноб, Париж хрустального отчаяния, Париж и Витебск вознеслись, раскинулись под влажной кистью охапками осенних листьев. И там всего касалась кисть, ей были образы знакомы. Большая, маленькая роль, там каждый сам себе король. Хоть от погрома до погрома. А теперь сыграю песню, которую мы